Барон, так что он там типа кричит. Вот передо мной все, очень много людей. ВСГшников, очень много, отстреливаем. Работаем. Бэбов или ВСГшников? Всех отъебываем. Очень много. Все, просто встали, отстреливайте. Не забагать. Поднимайте. Русь, вот Русь умер нахуй. Все, А, отстреливаем, меня отстреливаем. отвлекся. Кого, значит, убили, подняли. Работайте. Сейчас. Если Они медики живые еще и есть. К2 наняли, да? Да. Медики живые есть? А, блядь, ебано, рано. Скиф, нахуя ты туда заходишь? Куда? Иби его. Далеко так, в поле. Все, уходим, А. уходим. Красавчик, Сейчас охуевший, Радик, прикинь. почему такая хуйня происходит? Ну да. Радик. Мясо ебаное. Бамперы в нике работают. Вправо. Йоу-йоу-йоу. уходят, По болоту вправо уходят. Минус один. Не стойте в поле, пацаны, ну что за привычка? Вправо же Андагар уходят. сбрил. Право, воде. К2. На тебе, дурачок, 2 головы. Смиришься, кого Еще, находишь, еще что? вправо. Давай там. уходят. Нахуя бегу в туалет. Право, 2, те, кто уходит. Не дайте бежать им. Да ебаный, как он, блядь, целит за гору меня, нахуй? Не видно нихуя меня. Слева Так смотри. ты это... Бродяга без двух голов, бродягу убить. Отстрелял и резко зашел Слева? обратно. Слева обойди команду. Асинхрон Где потом. вы пиздитесь, скажите, блядь? Хорошо. Подстанция. Парни, нас обходят. Справа ходят, нас пацаны. В глубину, если что, в Ну и кармашек нахуй. дайте и всё. Свинина убилась. Вот животное 5 капель, ебаный. Есть такой, ну. Еще один там остался справа. Да я вроде все убил. А, нет. Еще бегут. Еще, поваленное дерево право. Отстреляем. Блять, не могу добить Кандагара, добейте. 2 головы поставил, не убил. Он что там, на лекаре, что ли? Ай, блять. А нахуй Анкл Леша с болота. Тэпнуть хотел. Не надо тэпать. Ну. Хорошо. Полежу, подумаю над своим поведением. Марк, отсюда не стягиваешься, лево чисто твоя. Просто отстреливаешь. Санюш, нереально. Бегут сюда. Да, они прям на нас стягивают. Айзен убил. Справа нас обходит. Таслим между нами, Бишоп, не трогай их. Да, блядь, я с ними бегу, ебаный в рот. Не трогай братьев наших меньше. Ну меньше хуй с ним. 72% А, ты соответственно. Андроса не пропускал? Справа, Нет. справа, Радик, вправо прям. Пидорас может бежать оттуда, блядь. Мне кабан агрится. Вижу. Вы откуда вы бежите? А, вижу, перед нами. Там хамелеон, бля, Бишоп. Добывателю накидал цель. -1. Блядь, на горе, пацаны, на мне, смотрите. Близко уже? Пацаны, на горе, на мне, смотрите, где мы стоим. Убил. Скап, я поднял. Поднимай. Еще Ой, минус. дохуя. Нет, почти. Я дал -2. Еще. Тут сзади у нас Бишоп есть. Братан, подожди, я перезаряжусь. Слип. Убил, еще одного убил. Дал в голову в воде сидит. Отсюда, конечно, назад. Блять, заклинил 109-й. О, как? Как-то так. Ермакова убил. Так, этих надо растепать нахуй отсюда, слышь, да, я тэпаю их, а то они сейчас на психе встанут, слышь, сзади, тэпни этого. Где этого мудака? Встает, Айзен встает. Сбрил он. Все, я добил его. Смотри, Кандагар впереди, блядь. Добиваю нахуй, скапливаю, быстрее, чтобы меня никто не Пар, пробил. сильно, так сильно прям в поле не выходит. Блять, справа, на воде стоит в упоре. Я въебал. Все. Бегу. Он прям вот он за углом, а его стипирил, кто-то в спину съел, заебашило. Трассерами. Я его... А, Там вдоль воды вот дохуя их вообще. там жопа паукана, живая. Меня, походу, сейчас тэпнут. Он за деревом в луже лежит. Точнее, бегает. Съебались-то? Ну, блядь, мы на подстанции. Так, я рядом с вами на подстанции, блять, воюю. Где ты? Вот он лежу, блять. Да, и форостепали. Я встал. -1. Блять, патроны, сука.
Убил одного. Убил второго. Перекидывайте больше, у меня все, игра крашилась, я ничего делать теперь не могу. Блять, на, я понял, меня с воды нахуй жопа паукана убила. Я же говорил, там за деревом в Он воде. где, да, перед деревом сидит, пидорас. И все, и меня тэпнули. Я тоже тэпнулся. Вас всех убили? Нет. все живые. Просто... Но кто нас я там, тебе- трое было? Я же тебе говорю, А, ты это, говорю, нахуя ты туда бежишь? Тебя убивают. Ты встаешь, нафиг опять туда бежишь. Зачем это делать? Айкот сказал помогать растэпывать. Да не, я Чтобы сам растэпывал их. Меня Не крыть надо просто было. растэпывать в таких ситуациях, когда Они я вас сзади завожу меня в карман, вставали, да. никого растэпывать не надо, у Они нас сзади тут меня вставали, круговая. братан. Ну, тебе это понятно, что ты последний бежал, я говорю тем, кто стоял в кармашке уже. Они вращают гору нашу. Ну, я не знаю, захожу. Хули, добежим? Да, Или всех добежим. ждем? Да побежали тут, по сути, аккуратно через лужу. Просто живите, пацаны, пишите в кармашке, я живой, я тэпнулся нормально. Ой, тэпнулся. Возродился, но... Все, никто ничего не рашит. Луганский право, я право, Радик лево, Марк лево, все. Луганск на месте. Есть за хуйней. И право. Слева от нас, слева. Еще. Ай, на одиночка, по. Ты лобысный, Фома сострелить. Блять, не добил. Уже. Я заберу его. Я убил Ай, этих. Да, меня убили. Да, этого, с учебки с нашей, Варнинга. Этого еще надо Бля, убить. пацаны меня пушат, ну нахуя людей там. Хорошо. На Марке, Радика стягиваем, сидим, быстрее, так время есть. Марк мертвый? Да. Все, стягиваем, убиваем их. Неудобно. Пошел, Кебер вот это где? ёбнул. Слева от Его ёбнул? сейчас будет заходить. Все, Ага. тэп его. Я смотрел, он до этого по мне стрелял, сука. Я просто смотрел, он или он. Хук на меня в лицо выходит. Идут. Жить, просто жить. Тихо, в кого быстро все. Все, нахуй. Они уже в упоре поднялись. Жека. Стреляем, Вы пор. чё, лес найти? Стреливаем. Все нормально. Они, сыкуны.